Добрый день. Привет. Привет. Что вы здесь? О чем говорите? Последнее время. Последнее время. Все больше о войне. Все больше о войне. А вы? А вы? Да, ну тоже да. Тема э, живет трепещущая. Живо трепещущая, Да. да. Болезненная тема, болезненная, знаете ли. Вы откуда? Вы откуда? Да, я недалеко из-под Курска. Недалеко от чего? Недалеко от чего? От Курска. Недалеко из-под Курска. Из Курска. А, вы недалеко от Курска? А, недалеко от Курска. Ну да. написано ну, жил. У меня написано Норвегия. Слава Україні! Хочу знову чуть Та я бачу, що знайома обличчя. <рійна> Дуже знайома обличчя. <рійна> ну, і так обережно, так щоб матом не послати кудись. <рійна> я вас знаю, я поважаю вашу працю. Думаю, трошки з вами поспілкуюсь, Потр... хочу зачепитися. <рійна> Потролив, да? Потролив. <рійна> та ну чуть-чуть. Ну, нічого, нічого. І, ну, і так теж та треба. Що... що дивно, до кацапів заходжу, показує, що з Росії. Заходжу, м, десь була такі держави, то так да, показує Норвегія. Що mm -hmm. я в Норвегії знаходжусь. Ні, мене показує Росія, то показу просто свіноскоп показує, що Норвегія. А, розширення вас стоїть, так? Да, да? Да. Да. А. а так Росія. А, Росія, так. Да. Поставлю. То я теж бо Поставьте. до Кацапі зайду, то теж оце ж починаю тирати, вони починають там, то, а я потім вже. Там в мене тільки що в <свят> Вагнері не взивався, уявляєте? Я бачу, отам там шедевр один ваш, мене взагалі порвав. Як ви там одну розкрутили, що що, знаєте, його батька, передавай привіт. Да. Ну, да. Тільки, було, тільки, тільки Матері, матері, матері не кажи, привіт, да. Нічого не казите. <свят> <батько, там. свят> я там, я все, ліхтом. Ну, хорошо, хорошо, спасибо. Мы сейчас да, прямо если что, заходите, заходите. Всего Там че, кто там племянница, китайскую разговаривает, так? Пить. Что? Добрый вечер! А, иди твою мать, профессор, иди сюда выпей с нами, понимаешь, да? Давай наливай! Ну что ж, у меня всегда готов, так сказать, походный вариант. За что же ты пьешь? Давай за нас за Давай. Какая дегенеративная песня-то. Неужели нет что-нибудь посвежее? Я вот только смотрела спецназ. Все серии. Вообще -то... Ну, песня-то дебильная. Почему? Ну, не знаю. Потому что она уже заезженная, затрепанная. Ну, ладно. Ну, Им есть, нравится, есть Никогда не может быть затрепанный. За спецназ всегда все пели и пили. Так, и... песня нужна новая. Надо новую песню написать. Ты, ты умеешь, раз... ты умеешь песни Спец писать? вишня никогда не изменится. Все как было, так и есть. Какая спелая вишня? Ну, песня есть такая. А, я не слышал. А ты откуда сама? Ты из Крыма? Да а я из Белгорода. Так ты тоже можешь по-украински разговаривать, да? Я полностью владею украинским. Ну да, и просто мне тут иногда украинцы попадают в просак. Когда я с ними начинаю разговаривать по-украински, они попадают в просак. Они разговаривают на суджике. Да они разговаривают по-разному. Украинская мова – это разные вещи, и суржик – это разные вещи. Не, я говорю на украинском языке, я не знаю, насколько он у меня чистый, я в школе его не учил, но если ты имеешь желание, то я буду с тобой общаться с украинским, а ты э, сделаешь выяснение. Войсковому командованию подобается моя украинская. Замечательно. Да, нормально? Я не украинский язык, но так как у меня дочь училась 6 лет чисто украинский, я могу сказать, у нее все предметы были на украинском языке. Чуть-чуть, я, и... я тебя не услышал. Я еще раз скажи. Да повтори, пожалуйста. Я ни хрена не понял, что ты сказал. У тебя звук стал пропадать. Ну, это связь такая. Ну, дочь, я, я понял, что дочь училась где-то, а дальше ничего не понял. Это был раньше, лет. шесть лет. В Крыму, в смысле? А, это первый первые шесть лет школы. Но потом же ж мы пришли и избавили ее от этого мучения. Плавно, господи, кто что сказать, что это мучение. Каждый язык это прекрасен. Был бы другой язык, тоже было хорошо. Уже все звиты сдавали на принципе. А ты бухгалтер, что ли? Ну, предприниматель Частный предприниматель? Теперь, Самозанят. Ну, неважно, ну, деятельно, индивидуально, индивидуальной деятельностью занимаешься. А что делаешь, что продаешь? Уже ничего не продаю, просто куртки, шубы, меха. Раньше куртки, шубы, меха, а теперь что? Ну, просто пошли плюс ремонт одежды. Шьешь одежду? Булькает у тебя что-то. А для армии шьешь одежду? И ну, я имею в виду для нашей, не для украинской. Россия. Угу. И, имеешь госзаказы? Да нет, нет, мне просто мальчик приходил. А, ты просто какому-то парню пошила на заказ, да? А имеешь госзаказы от Министерства обороны? Нет. А чего ты не обращалась? Ты же вроде такая женщина пробивная, я смотрю. Спасибо людям, которые... Как... Спасибо мне. Тебя как зовут? Люда? А -а -а. Ольга! У тебя, у тебя правда пропадает звук. Я, я не издеваюсь, Оля, честно. Хорошо, а понятно. -а -а.